Приходит ребенок недавно из садика, заболел, горло красное, сопли, покашливает. Закапываю ему в ротик 3 капельки и потом еще на ночь также 3 капельки. Ложится спать. На следующий день просыпаться, горло уже не красное. Представляете? Я опять капаю, только уже 3 раза. Утром, днем и вечером. На следующий день смотрю, у него уже соплей практически нет. Хотя лило как из ведра. Честно, сначала даже не верила, что это вот поможет. И уж такого эффекта я точно от него не ожидала. Так что реально работает, классная штука. Всем рекомендую.